Мы легли у разбитой ели. Ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее, на продрогшей гнилой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, за порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле. Вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом, в сырой шинели, светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше. Шли без митингов и знамен. В окружение попал под Оршей наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам, через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы. Мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывало, я зубы сжав. Белорусские ветви пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, за порогом стоит весна, и старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб она тебя не ждала.